Петь, что ты делаешь? Рыболучник. Понял? Она так делает, когда хочет есть, типа, вылазит с головы и пришла. Я понял. Ты говорил, на 4 часа прийти, я пришел. Что такое? Что такое? Тренинг будет, Сус. Тренинг? Да. Так а где люди? Так я никого не звал, Сус. Зачем? Зачем красный у людей время? Его и так никого, никого не мает. Так а что здесь за гаражами? Да потому что тут самые важные уроки жизни проходили. Тут информация легче усваивается. А где ты научился курить, бухать, как эти попу не вытирать? Где? За гаражами, на свежем воздухе. Что? Нет, так может лучше в конференц-зале? Да все залы заняты. Везде конференции, везде семинары, лекции, хуекции. Все везде занято. Я даже в маршрутку зашел. Там три семинара идет. На три зала маршрутка поделилась. В одном мужик рассказывает, как с головой леща три бокала пива выпить. В другом, что жрать, когда жрать нехуй. В третьем, женщина ведет лекцию, как получить субсидию, развестись нахуй. Сейчас этих тренеров развелось, как пыляки на яйцах у собаки. И тренер, и вип-тренер, и коуч, и хуёуч, и ебатью вдышла инструктор. Все что-то рассказывают. У него дома в серванте 7 сервизов стоит. Он рассказывает, какие ты много со временем. А женщина тоже рассказывает. Вроде хорошая на вид женщина, но хуйком от ней попахает. Рассказывает, как раскрутить канал на ютубе. У самой 8 подписчиков. Больше нема. 8, не тысяч. 8 людей. Она рассказывает. Уже, сука, лекции расписаны на 10 лет вперед. Себе раскрутить динамка от КамАЗа. А то ехал на семинар в тамбуре. Поки люди спали, він у їхній удівся і приїхав, розказує, що на собі економити нельзя. У нас вітя підерка вже шість годин веде семінари, як не пройобувати шапки. Тому що сам кожен рік тіряє по шість по п'ять штук. Коучем, хуйоучем, тренером навіть ти можеш суд стати запросто легко і просто. Так а чому я буду людей вчити? Так чему хочешь, Сус, су, как коровы пасти, например? Ну как, берешь палку и гонишь их так, чтобы они не разбегались туда. Да, только эту хуйню не за 15 секунд рассказываешь, а на 3 дня растягиваешь. Чтобы люди ходили, потому что тебе хуй кто поверил, бля. В первый день рассказываешь, что такое корова. На второй день, где она пасется. На третий день, как выломать палку. И потом уже в конце трошку этой хуйни просто так гоняете, чтобы они не разбегались. Все. 500 гривен и ты на белом коне, на белой корове хуя. может я буду рассказывать, как носить классный футбол? Сус, не носи хуйню, честно. Ну хорошо, ну ты решил сделать э, тренинг, про что ты будешь рассказывать? То, что я могу и знаю лучше всего. Бегать по крышам и свистеть дымарь? Свистни в хуй, там тоже дырка, Сус. Учить людей казать «нет». Как это? Слать нахуй. На, листочек читай. Итак, ребята, учимся казать «нет». Давай вместе Коле на подарок скинемся. Пошел нахуй! Я еще курточку тебе снимаю, а ты уже подарок подарил, выходишь красавчиком пьяным, блядь. О, ты же электрик, помоги мне электрику сделать. Пошел нахуй! Я, блядь, электрику хуярю, блядь, а ты ходишь и гоняешь, блядь. Давай вместе ко мне домой зайдем, чтобы жена не кричала, что я бухой. Пошел нахуй, блядь, ты будешь красавчиком, а я буду гомном алкашом. Здрасте, я хочу идти в президенты. Да пошел ты нахуй, уже сколько у вас развелось от этих желающих. Надо свет уже выключать, вы походу на свет лезете. Давай встретимся, разговор есть. Да рассказывай по телефону. Это не телефонный разговор. Пошел нахуй! Я сейчас за тебя через весь город буду ехать, блядь, чтобы ты мне рассказал, давай говно дробить в кучке складать. Причем я это все буду делать, блядь, потому что, видите ли, на говно аллергия. Давай на двоих велик купим. Да пошел ты нахуй, ты будешь на нем каждый день на работу ездить, а я раз в жизни кружок вокруг дома сделаю и ремонтировать всю жизнь. Давай на шашлык сходим, с тебя мясо, с меня дрова. Пошел нахуй, жаль, что хочешь, блядь. Давай твою цепочку в ломбард заложим, потом... Пошел от... нахуй, прекращаем бухать, блядь, расходимся по домам. Слышь, сделай мне сейчас бесплатно, а потом в следующий раз я уже запомню. Пошел нахуй! Слышь, мы на природу едем, возьми гитару. Нахуй. Я в долларах у тебя долг брал. Можно я в гривнах отдам? Нахуй. Здрасте, мы свидетели Иеговы. Нахуй оба. Давай сейчас ты в ресторане рассчитаешься, я потом отдам. Нахуй. Мужчина, давайте полком поменяемся. Блядь, свидетели Иеговы, нахуй. Вы заебали и тут уже, блядь. Можно сигарет? Да. А можно две, я еще кенту возьму. Нахуй, оба, блядь. И кента, блядь, тоже скажи нахуй. Два раза, блядь. Дорогой, давай худеть вместе. Дорогая, нахуй, ну. Давай Новый год у тебя отмечать. В смысле? Нахуй! Дорогие друзья, вот если вы хотя бы в 50% случаев, когда вас просят, будете слать людей нахуй и сказать нет, у вас все у вас столько свободного времени появится, что вы даже себе не представляете, куда его надо бы одевать. Я понимаю, что важко, тяжко, трудно, скрутно, но надо это делать, чтобы жить, сука, нормально. Все, пошли, Иисус, у нас с тобой времени нема. Куда? Баба Галя просила город прикопать. Да пошла на нахуй. 150 гривен сотки не... Вот такие передашь, блядь. Сука, то я бог педагогизма. Хоть когось научив в цей жизни. Блядь, теки город придется самому копать. Крутить барабан, поехали. Откуда вы до нас приехали, рассказывайте. Я приехал из Павлограда, я привез вам костюм. Все, нахуй мне костюмы ваши, заебался, пошли нахуй.